Ребятушки, всем привет на канале Плотнервуд, или я его называю парк развлечений, где мы развлекаемся после рабочего дня. И сегодня экстренный выпуск Плотнервуд Inside, где мы распаковываем всякие вещи. Обычно это коллекционки, обычно это видеоигры, но сегодня необычный Плотнервуд Inside. Я держу две книги, ребят. Одна из них настоящая, а другая игрушечная. Заинтригованы? Поехали! Итак, я держу в руках, ребят, настоящую книгу. Впервые на канале Плотнервуд у нас настоящая книга от издательства «Миф». Из настоящей бумаги, с настоящей обложкой. Это просто невероятное чувство. И почему оно особенное, я вам сейчас об этом расскажу. Не так давно она попала ко мне в руки, почтальону, который ее привез по имени Женя, спасибо большое. И большой привет городу Барнаул, где и была написана эта книга. И, ребят, честно, я не мог даже себе представить, что мне предоставится такая возможность, или что я когда-либо в этой вселенной скажу эти слова. Моя сестра написала настоящую книгу, друзья! И вот она у меня в руках. Лидия Платня, моя сестренка, просто ошарашила нас всех родственников и весь мир, наверное, тоже своим творением. Я, естественно, не буду рассказывать про что, но скажу только, что это жанр фэнтези, но это не фэнтези, которое, допустим, представлено в Гарри Поттер. Да, то есть более такое серьезное, более взрослое, скажем так. При каких обстоятельствах книга была написана, многое вы можете узнать в телеграм-канале моей сестры, можете узнать на самой страничке студии «Миф». Я, видите, уже говорю про издательство как студия, как будто они игру разработали. Но кто знает, что будет. И, в принципе, я хотел в этом видео пожелать своей сестренке, естественно, распространение книги, то есть тираж выходил, получается, этой книги 4000 экземпляров. И, насколько я знаю, что они уже почти все проданы. Я, естественно, желаю развития, желаю, чтобы побольше людей узнало об этом прекрасном творении. И почему я сказал студия, потому что почему бы и нет? Может быть, кто-то возьмется, какие-то разработчики возьмутся когда-нибудь за разработку видеоигры по этой прекрасной книге. Персонажи из этой книги стали мне настолько родные, что я просто взял и купил себе свой персональный экземпляр. У меня теперь их 2. Потому что эта книга просто обязана остаться у меня на полочке. Во-первых, что это книга моей сестры, это первая книга вообще, по-моему, из моих родственников. Видите, тут стоит Платнер. Если вы посмотрите Плотнервуд и Платнер, да, такой у нас настоящий Плотнервуд. Но дело даже не в этом, друзья, потому что, я не знаю, я читаю книги очень, очень медленно. И я начал ее читать где-то в октябре, и первую половину книги я читал где-то там месяца 2. А вторую половину книги я просто проглотил за 2-3 дня. Я буквально прям по 100 страниц я в день читал. Я буквально ее проглотил. Нисколько вам не вру, это не реклама. В частности, то есть я вам честно говорю, что мне книга очень понравилась, и я вам скажу больше. Даже я напрямую обращусь к моей сестренке. Сестричка, я не знаю,
эта книга, она сделала то, что, ну, то, что не удавалось еще моему любимому писателю сделать, Стивену Кингу. Ты каким-то образом заставила меня заплакать. И я не знаю, как это произошло. Я просто читаю и понимаю, что у меня, короче, что у меня слезы. Это что происходит? Ну, действительно, с персонажами под конец книги очень-очень происходит какая-то такая, я бы даже сказал, интимная связь. Может быть, сыграла роль, что это было написано твоей рукой, и я просто горжусь. Лидочка, ты сделала просто потрясающий продукт, обалденная книга. Я не ожидал, серьезно, я читал как бы потому, что надо, но потому что это ничего себе Платнер написал. Конечно, надо ее прочитать. Вот, но такого я не ожидал, и, естественно, мы ждем от тебя новых творений. Вот, этот экземплярчик у меня остается в моей коллекции. Причем именно тот экземпляр, который мне приехал с Барнаула, он прям с подписью твоей и с пожеланием написано от руки. Я вот хотел на этом месте, интересно, мне стало спросить, а много ли таких карточек вообще? Я как бы, у меня душа коллекционера требует правды. А много ли таких карточек? Если тираж 4000, неужели ты все карточки подписывала самолично? Или их всего там, я не знаю, штук 5, и я обладатель такой карточки? Почему я обладатель? Я вам скажу, я из этой книги. Потому что в той книге, которую я купил, здесь уже на территории Германии, здесь этой карточки не было. Вот, и что я сейчас сделаю, ребята? Я ее положу в мой экземплярчик и поставлю себе на полку, и мне нисколько не стыдно. Вот, читаем мы ее по старшинству, поэтому я этот экземпляр, который уже такой потрепанный, да, то есть видите, да, он такой прям уже весь такой припухший, этот еще новенький совсем, нечитанный, и я уверен, что я ее обязательно перечитаю еще раз. Вот. Обязательно перечитаю. Очень рад, что у меня в коллекции теперь есть такая книга. И передаю по наследству, потому что сначала прочитал мой отец, сейчас я прочитал, и получается передаю младшему брату по наследству, так скажем. Теперь он будет читать. Братуха, обязательно к прочтению. И не только потому, что ты Платнер. Вот. Лидочка, если ты будешь смотреть этот ролик, обязательно напиши в комментарии, откуда же эти карточки и сколько их вообще. И написано они вроде как вручную. Неужели ты 4000 экземпляров этих карточек подписывал? Это обалдеть. Очень интересно было бы узнать. И мы переходим к нашей следующей книге, которая, скорее всего, задумывалась, наверное, даже как книга. Поэтому студия Remedy издала такую коллекционку. Это психологический экшн-триллер Alan Wake, который тоже соприкасается с моим любимым Стивеном Кингом. Тоже написано как бы фэнтези, мистика. Вот. По сюжету писатель, которого не получается написать, как бы у него творческий застой, и он пытается выдавить из себя хоть пару страничек. Вот, он уезжает в отпуск со своей женой, и там происходит какая-то дичь. Мне просто понравился вот этот вот, именно, я вообще очень люблю Alan Wake, но для меня это игра, которая связана действительно с мистикой не только в видеоиграх, но и наяву, потому что я уже несколько раз пытался ее записать прохождение, у меня ничего не получилось, я пытался постримить ее, у меня там
все пиксело. Я не знаю, что происходит с этой игрой. Я пытался ее сделать на русском языке. На компьютере у меня не установился русский язык. Я начал делать свой перевод, сделал 4 серии и просто выдохся. И подумал: Андрюха, а нафига тебе надо? Есть отличные переводы от Game Voices. Еще одной студии, там потрясающая работа актеров. Нафига это тебе надо? Вот. До сих пор они лежат, не опубликованные эти выпуски. Но меня заинтересовала вот эта вот коллекционка, потому что она, вот у нее есть такой Шубер, да, такое прекрасное немецкое издание, даже, наверное, не немецкое, даже, наверное, может быть австрийское, потому что на австрийских экземплярах, в принципе, пишут Пеги. И все на немецком, но Пеги. Пеги у немцев не пишут, то есть у немцев было бы тут УСК. Плюс в том, что тогда, когда она вышла, а это где-то год 2012, по-моему, вот, сильно резали в Германии игры. Есть очень много индексированных игр, которые порезаны, которые вообще даже не допускались к выпуску на территории Германии. Вот, и некоторые брали просто, чтобы обойти вот этот вот запрет, они брали просто-напросто в Австрии. Вот такая есть как бы история. Да. И выполнено это все в форме книги, посмотрите. Скорее всего, что Сэм Лейк, который сценарист этой игры, скорее всего, у него была задумка, книгу опубликовать. И в этой игре очень много отсылок к Стивену Кингу. Я надеюсь, что мы ее будем проходить с вами на канале. Очень на это надеюсь, очень хочу. Правда, не знаю, как это сделать, потому что там даже из-за музыки банят. Там музыка потрясающая. Петри Аланка сделал такой саундтрек. Там еще группа это участвовала, да, в саундтреке. Ну, просто потрясающая музыка. Вот, но из-за нее, по-моему, тоже банят нехило. Вот, то есть книжка открывается, как видите, да, тут даже есть подпись Алана Уэйка. И у нас получается тут, что мы имеем. Сама книга, которая написана якобы вот этим вымышленным персонажем Аланом Вейком. Потом какие-то дополнительные материалы и сама игра. Вот два получается тут DVD для Xbox издания. Она же выходила на Xbox только и в то время, когда вышел оригинал, он только на Xbox 360 выходил и на PC, да. Вот, поэтому у меня сейчас версия для Xbox 360, и я очень этому рад. Вот, начнем мы с дисков, а закончим, чем мы начинали, книгой. Итак, что у нас тут? Такой просто без задника, да? Ага, тут сама игра, да, вот она так выглядит. То есть полный комплект. Тут, вместе с потрясающим анлайтингом, смотрите, он полностью на немецком, во-первых, а во-вторых, он цветной, елки-моталки. Надеюсь, вам видно. Он цветной, прекрасный экземплярчик. Еще какая-то тут регистрационная карточка Xbox Live. И сам диск. Почти в идеальном состоянии. Какого-то немца я его купил. Купил в eBay, да. Где-то стоило это дело где-то 30-35 евро, насколько я сейчас помню. Вот, то есть мы имеем саму игру.
Потом дополнительные материалы. И что самое классное, сейчас я вам покажу. Вот есть такой бонус-диск. Ну, это тоже была причина, почему я ее взял. Ты ничего себе, ее тут так вот надо. Ну, бонус-диск, понятно, никто не доставал даже. Вообще, как новенький. Вот такой вот бонус-диск. И самое главное, что здесь есть саундтрек, ребят. Вот он. Саундтрек. Тоже, который тоже никто не доставал и никто не слушал. А тут обалденная картинка. Гляньте, какая красота. Ну, вот этот экземпляр я его никому не отдам. Я очень люблю эту игру, да. Как я уже сказал, я надеюсь, мы попробуем на канале ее пройти. Alan Wake и Alan Wake 2 на PlayStation. Потрясающая игра. Если будут банить там стримы, тогда придется мне пройти в одну харю. Но это я обязательно сделаю, потому что игрушка потрясающая. И сама книга. Видимо, Сэм Лейк столько... Zusammengestellt von Clay Stewart. Zusammengestellt von Clay Stewart. Интересно бы знать происхождение этой книги. И почему она вообще появилась. Из чего. Я ее не читал, чтобы не словить спойлеры. Я так понимаю, что это персонаж, короче, из игры. Вот этот Клей Стюарт, это какой-то персонаж, короче, какой-то ассистент в библиотеке. 100 пудов. Смотрите, это же не настоящий персонаж, да? Если вот присмотреться, это же реально, это как... Короче, получается, что эта книга написана этим чуваком, что ли, в игре. Я буквально первую страничку вам покажу. Вот. Но дальше мы не будем смотреть, потому что я боюсь спойлеры поймать. И не хочу испортить настроение. Знаете, что спойл, да? Спойлер, это портится на английском. Вот, а спойлер, получается, портить себе настроение. Зачем это надо? Но книга прикольная, и она полностью на немецком языке. То есть я после прохождения обязательно ее прочитаю. Вот. И сама вот эта коллекционка, она недорогая, эта коллекционка. В принципе, я думаю, вы ее можете найти, кому сильно нравится эта игра. Но она оригинально сделана, мне понравилась. Вот, и я прям с удовольствием и вам ее сегодня показал. То есть вот такие две книжки. Одна настоящая, а другая игрушечная. Так что ж, от Ледуки ждем новую книгу. Вот, и от Сэма Лейка ждем новые игры. И кто знает, может быть, когда-нибудь появится не только игра, может быть, даже и фильм по этой книге. Ну, я думаю, что у каждого автора есть такая мечта. Вот. Все, всем пока-пока. Такой экстренный выпуск, не очень длинный я его хотел сделать. Именно вот из-за этой потрясающей вещи. И эта вещь просто обязана была быть на канале. Ну, согласитесь же, друзья, ну как эта вещь не будет в Плотнервуде? Ну это никак. Все, всех обнимаю и увидимся. Пока-пока.